Ребят, всем привет из Москвы. Если что, даже мелкие ремонты выполняем. Вот пин сломался у панели управления умным домом. Купил гребеночку СМДшную. Собственно говоря, отделяем от нее 8 пинов. Запаиваем и на выдачу. Если что, Москва. Работаем с ДЭК Яндекс, с курьерами. Как удобно. Такие ремонты возможны за 1 час.